Мы же друзья, правда? Пожар был. Я не видел, как это Гулять! Что-то я не слышу ответного «Здравствуй, матушка». Сереж, это дело всей твоей жизни. Сколько еще людей должны пострадать или погибнуть? Я всегда был рядом с тобой. Защищал тебя. Основатель ассоциации благотворительного фонда. Случилось. Да. Ты нашел настоящего друга и забыл про меня. И вот, когда Олег ушел, я вернулся. Мы с тобой становимся одним целым. Ты все равно не сможешь испортить мой план по спасению города. Я построю новый, идеальный город. И никто не сможет мне помешать. У меня есть деньги, технологии, власть! Мне 1000 лет! Вы не можете убить меня!